вернулся. Так, ребят, всем привет. Сегодня пятница. 7 утра выдвигаемся на работу. Сегодня у нас довольно-таки яркий, неординарный случай. Должна быть Volvo FH 4. Вот, с такой проблемой, как стук в моторе. Вот. И в чем уникальность? Уникальность в том, что на автомобиле всего пробег составляет что-то около 100 тысяч. То есть совершенно новый. Автомобиль-то 2018 года, но двигатель на нее поставили абсолютно новый. То есть куплен новый двигатель за большие деньги. Вот, не знаю, стоит сумму говорить или нет, но, в общем, не суть важно. В общем, до хрена он стоит, этот мотор. Вот. В общем, видео я вам сейчас, как это все дело происходит, вставлю. Самое характерное, что болячка плавающая, звук то есть, то нет. Вернее, это звук, стук, не знаю, как вам правильно обозвать. Он то есть, то нет. Очень ярко проявляется на холостых оборотах, причем стоя на ручнике. Вот, то есть ручник подрубается, звук усиливается, встает прям характерный такой. Его прям слышно. Вот, с ручника автомобиль убираешь, звук уменьшается. Ну, потому что нагрузка на мотор снижается, соответственно, да. Но он все равно есть. И опять же таки, то пропадает, то исчезает. Это все рандомно, то на горячую, то на холодную. Звук индивидуальный, он, как я понял, ни к чему не привязан. То есть он может и застучать на холодную, может застучать на горячую. То есть у него своего какого-то, так скажем, места сдвига нету. Вот такой вот, в общем, случай. Не знаю, конечно, даже пока предположить не могу, с чего начать. Вот, машинка уже была, говорят, что у официалов. То есть официалы разводят руками, посмотрели, сказали, ошибок нет, тесты все проходят, говорит, хрен ли вам надо, чего вы сюда приперлись. Вот, ну а стук действительно прям такой серьезный. На звук, по крайней мере. Вот. Очень похож на раннее зажигание. Вот, прям очень похож вот этот звук на раннее зажигание. Но почему-то на одном цилиндре. К чему пока это привязать, я понятия не имею. То есть даже мыслей пока в голове нет, что может этому способствовать один цилиндр, раннее зажигание. Ну, в общем, непонятно пока ничего. В общем, выдвигаемся. Случай, говорю, интересный должен быть. Не знаю, удастся нам его решить или нет. Но посмотрим. Если да, если нет. То есть, но случай интересный. В общем, пока я еду на работу, вы смотрите видео, как она непосредственно тарахтит. Вот. Ну, а я двигаюсь в сторону работы, чтобы начинать снимать. Случай, говорю, должен быть интересный. Кадры вы посмотрели, я думал, что сами все услышали. Вот, что хотелось бы еще добавить. Мыслей пока никаких нет, что конкретно это может быть. Но диагностика, кстати, показывает, что ошибок никаких нет, все в порядке, машина проходит все тесты. Вот, люди уже заезжали к официалам.
Вот. Ну, те развели руками, сказали, ну, по диагностике ничего нет, извините, нечего лечить. Вот. Будем разбираться. Ну, тут как кроме методом подбора, подтыка, я думаю, что, наверное, вряд ли мы чем-то продвинем это дело, только чисто методом подбора и отсеивания всего. Вот. Ну, посмотрим, в общем, едем, смотрим. Все, здесь все как новенькое. Ну и есть новое. Ну и дал. Будем верить. Так, ну поскольку видите, что все разобрано, вытащены форсунки, будем менять форсунки. Благо есть со старого двигателя. Будем пробовать подкидывать их. И будем надеяться, что этот стук злосчастный все-таки уйдет. Вот будем менять, короче, форсунки. Благо есть на что. Со старого мотора сейчас поставим. Я думаю, что должно нам это все-таки помочь. Вот так вот выглядят новые форсуночки. И она само все сделает за тебя. Старые коды и новые, видишь? Ну, программирование нажимаем, и все, она должна их переписать. Ну, она сейчас их пропишет и все, они прописались. Да. Либо да, либо мы в дерьме и все. А, стой, подожди секунду, подожди. И атака у меня была. Думаю, блядь, забыли опять, давай в очередной раз. Там ее оставим. Давай сейчас не сразу, наверное, запустится. Ну это нормально, мы столько форсунок вытаскивали. И ошибка прокачивать там ничего не стал. Так, ну пока работает вроде все четко. Ждем, смотрим, прогреваем. Сделаем снова тесты, посмотрим как, что, куда, зачем, почему. Пока нас все устраивает, все четко. Звука этого пока больше нету. Но я надеюсь, что он и не появится. Ну что у нас, в общем, закончился еще один день наших страданий. Вот вроде бы все опять как бы и ничего, но в то же время и все херово. В общем, в этот раз она нас мучила очень долго. То есть она пока не прогрелась, она не застучала. Раз я снимаю это видео, значит она застучала. Иначе бы уже все давно уехали. Снова все это дело застучало. Снова появился вот этот стук, причем в этот раз он появился уже на прогреве 76 градусов, то есть до 76 она вела себя очень даже адекватно. Все, уже все понадеялись, что да, действительно, реально, вот он результат. Оказывается, что результата-то и нет. В общем, после первый раз подкинули мы, значит, клапан, нам это ничего абсолютно не дало, кроме изменения коррекции по топливной. Второй раз поменяли форсунки. И в этот раз она уже долго нас мучила, но все равно результата нет. Вот. В общем, кроме как заменить подмахнуть еще распредвал
И ось Температура двигателя в норме. и ось коромысел, как бы, ну, даже не знаю, у меня больше вариантов как бы особо нет, но это точно, ну, не похоже, блядь, на это, на низ, причем стукнул здесь где-то вверху. И стучит вот именно вот этот звук, он чисто напоминает вот как вот раннее зажигание на одном из цилиндров. Вот как будто на одном из цилиндров происходит раннее зажигание. Вот. Ну какой это цилиндр? По диагностике нам абсолютно ничего это не дает. То есть она показывает все вразумительные показания. И по диагностике ничего не понять. В принципе, как и сказали в предыдущем сервисе, заезжали парни к официалам, те посмотрели, сделали диагностику, у вас все хорошо. Да, стук какой-то присутствует, но по диагностике ничего нет, значит, ну, соответственно, и проблем-то особо у вас и нету, то есть ездите и не жужжите, то есть сломается, приедете. Вот, то есть разбираться никто не стал. Ну, то есть просто не берутся, потому что это убивается куча времени, и не факт, что еще доберешься до истины. Поэтому никто не хочет за это браться. Вот. Но звук раннего зажигания, это вот прям, ну, прям чувствуется, это даже вот на видео, которое я в начале ролика вставлял, это прям вот, ну, чувствуется вот как раннее зажигание на каком-то цилиндре, причем оно настолько рандомно, оно то есть, то нету его. Оно то поподряд, то не в попад, то... Короче, это чистый рандом. Вот сейчас парни уехали до дому. Привезут со старого двигателя распредвал. Тот уже железобетонно проверенный. Вот у нас, конечно, тоже есть распредвал, на котором можно проверить. Но чтобы не переставлять вот это туда-сюда, вот покупать им распред смысла нет, потому что у них лежит дома. Было принято решение, что они съездят за своим, привезут свой, уже поставим его родной, он цельный, не как этот наборной, и уже оставим его там. Даст он результата, не даст результата, он уже будет стоять там. Потому что, ну, от этого тоже ждать чуда не приходится. Так что, в общем, такие вот дела. Сейчас уехали они, ну, то есть завтра к вечеру они уже привезут распред. Будем пробовать подкидывать. Других вариантов нет. Говорю, тут только чисто методом исключения. Одно, второе, третье, пятое, десятое. Ну, по-другому никак, говорю, потому что компьютерная диагностика не дает абсолютно ничего. И с чего начинать, тоже непонятно. Что может себя так рандомно вести. Так что, в общем, вот такие вот, парни, дела. Ждем, привезут вас снова. Там уже включимся и будет понятно. В общем, вот такие вот дела. Немножко, да, это все раскидано отрывками, урывками. Ну, как есть, случай сам по себе интересный. И вот его надо дожать. Все-таки понять, что же себя так ведет. И уже знать, что будет конкретно всему причиной и всему виной. Так что, в общем, вот такие дела. Так, будем, значит, подкидывать другой распредвал. Выставляем меточку. Здесь у нас нолик. Наверху будет у нас ТДС. Здесь выставляем четко нолик. Метка есть, ставить ее не надо, это хорошо. Но видно, что новая все. Маховик блестит. Соответственно, метки есть. Как-то так. Так, здесь у нас ТДС вверху. Все есть.
Так, ну что, я, в общем, вернул на место оригинальные форсунки, вот, которые пробовали, подкидывали. В общем, вернул все на место. Форсунки поменял уже распредвал. Поставили старого образца, литой, без всяких тюнингованных этих. Вот, сейчас отрегулируем клапана, ну и будем надеяться, что все-таки нам это капец как поможет, замена распредвала. Вот. Потому что, ну, пробовал подкидывать моторник, вроде стало лучше, но все равно. Попытались, подкинули форсунки, вроде нифига. Вот, парни съездили, привезли сейчас свой распредвал. Здесь мы его и оставим, даже если это нам не поможет. Вот этот надежней. По крайней мере, он как тот, сюрпризов никаких не преподнесет. Кулачки на нем здесь точно не провернутся. И все должно жить, служить. В общем, что мне здесь осталось? отрегулировать клапана, поставить клапан и будем пробовать запускаться, тестить, смотреть снова, ждать, прогревать, и появится этот звук или нет, пока уверенности никакой нету. Так что вот так. Форсунки снова нам будут прописать. Вот такая фигня, короче. Ну тут никак по-другому, только чисто методом исключения. Ну, других вариантов я не вижу. Все, здесь у нас меточка стоит. Снизу метка. Все, регулируем клапана и пробуем. Вот, заслонку я уже давно смотрел, еще за кадром, то есть к ней вопросов точно нет. Значит, снова все уже собрали, все собрано. Снова записываем новые коды. И пробуем запускаться. О! Момент истины, да. Сейчас единственное, надо будет опять снежку подкидывать, чтобы скоро не получится выяснить. там тает все. Так я говорю, у нас времени с ним все меньше и меньше остается, скоро снег растает, мы на датчик вообще что ложить будем? Хорошо заводится, но долго. Пока все хорошо. Запхал? Но еще не открылось. О, пошло дело. Все, пошло. Бля, сейчас только молиться и ждать, блядь, что все будет, блядь, зашибись. Пока, блядь, ну... Да, мы с того в прошлый раз тоже обрадовались, и так себе дело закончилось. Короче, мы уже мозолим. О, где фокус, блядь? 27 минут это только теста. Пока вроде ничего не проявлялось. Все работает четко, как и запланировано. Сейчас еще поедем потестим. Ну, выгоним ее на улице, погоняем. Но звук этот не проявлялся больше. Все. Он ушел. Вот, но это она еще поправит, сейчас поправит 100%. Нормально будет.
Ну что, поедем сейчас тест-драйвить все это дело. Пока вроде признаков никаких не подавало. Так, ну что, вроде все победили уже, тест-драйв на ней сделали, покатались. Все, ну нету больше стука, вот так может стучать, оказывается, распредвал. Вот, я больше был уверен, конечно, что это форсунка, но, как видим, подкинули форсунки, ничего не дало, а вот замена распредвала нам дала очевидный явный результат. Так что вот так вот бывает, вот такие звуки может преподносить и распредвал, как бы это не было печально. Вот сейчас вот ездили, катались, еще горел, машина приехала, горела АБС, сейчас АБС не горит. Вот вроде хотели бы починить АБС еще на бочке, но АБСа нет. Ну в смысле ошибка не горит. Не знаю даже как быть. Туда-сюда мозолимся. Съездили, уже покатались, всяко разно. И с тормозами, и без тормозов. И... Вот. Самое главное, мы победили этот стук. Теперь его больше нет. Хорошо, пошла. Сука, работает. Что, все, поехали? Нет, снова погнал. Круги нарезает. Горело, АБС приехал. Говорит, блядь, всю дорогу достало, блядь, АБС. Сейчас зацепился. Круг уже сделал, ничего нету. Второй круг поехал. Опять как назло не горит, и работает, и работает. Надо зажечь лампочку, она не загорается. А сейчас километров 100 отъедут, она бах, и готово дело. Так, ребят, в общем, сейчас сижу, смотрю, монтирую видео, да, и понимаю, что не записал такую вещь, чтобы не было кучи комментариев по расспросам в комментариях. В общем, смотрите, стук этот происходит не от того, что стучит сам распредвал, а в том, что у нас начал гулять кулачок на самом распредвалу. Вал этот идет наборный, вот, нового образца. Что вот на четверках, что на тэшках они вот стали ставить такие валы. Вот, и стук получается у нас из-за смещения фазы. Вот. И скорее всего, я думаю, что вот этот кулачок, это будет либо кулачок, получается, у нас моторного тормоза, либо кулачок форсунки. Потому что если кулачок, допустим, впуска или выпуска, там коррекции сразу начинают убегать. И она не проявляет так себя, она обычно подтраивает, дымит, тому подобное. А тут именно вот этот стук раннего зажигания. Вот. И получается у нас перекрывается все это дело не в правильную фазу, и от этого получается и звук. Я сразу чувствовал, что что-то у нас именно сбито как по фазам, потому что, ну, звук, я, по-моему, в начале видео говорил, что по фазам, ой, не по фазам, а звук раннего зажигания, как будто оно стало раньше. То есть топливо у нас зажигается раньше, чем положено ему. Вот. Какой конкретно кулачок мы не нашли, потому что, ну, руками это все дело не сдвинуть. Но понятно, если бы дальше оно походило еще, оно бы дало о себе знать, и мы бы уже смогли руками вам туда-сюда его пошатать, и было бы понятно. Вот у меня уже было, по-моему, одно или два видео вот с такими валами, где я прям руками их спокойно вот эти кулачки шевелил на этих валах. Вот. Ну а так вроде как, я думаю, что все-таки это либо вот у нас моторного тормоза кулачок, либо форсуночного. Вот какой из них, не знаю, мы так и не смогли найти, но в общем стук вот шел у нас конкретного отсюда. Все, парни уже уехали.
Вот, вроде как все хорошо, все нормально, стуков больше не было. Так она конкретно прям проявляла себя, вот этот стук прям конкретно проявлял себя. Именно вот когда машина стоит на ручнике, он прям отчетливо, четко слышен. Заслонка у нас перекрыта, мотор напрягается. И, соответственно, у нас звук прям усиливается, его прям хорошо слышно. Снимаешь с ручника, он все равно есть, его слышно, если прислушаться. Его слышно, он никуда не уходит. Вот, он и есть. Но и опять же, вам говорю, то пропадал, то появлялся. То есть галимый рандом. В общем, вот такое вот получилось, короче, видео. Я думаю, что случай интересный был. Вот, разбирались мы, конечно, с этим, получается, пятница. Суббота, воскресенье, выходной был. Понедельник. И вот немножко, чуть-чуть вторника. Но опять же, парни ездили домой за распредвалом, и поэтому немножко все затянулось. Ну и в принципе сама работа тоже, это все не быстро, то есть там надо очень много всего разобрать. В общем, вот такой, короче, получился видосик. Надеюсь, вам тоже было интересно. Как-то так. Всем пока. I'll be back. Stay here. I'll be back.